Всем привет, всем здрасте. Мы сегодня будем снимать мы будем выживать в Майнкрафте. Это версия 1.1.0.9. И будем выживать на острове. 9 серия. Будем копаться в шахте. Если под этим видео наберется 5 лайков, то я выложу завтра следующее видео. Через один день. Если один день будет 5 лайков, то за один день наберется, то выложу видео завтра. А если не наберется за один день, то выложу видео через 2 дня. И мы сегодня будем копаться в шахте. Смотрите, что я уже сделал. Вот такой вот крышу. Вот такой вот гараж типа для мотика. Тут будет мотик. Там двери. А у меня еще есть мусорный бак. Вот мусорный бак. Вот здесь мы будем в шахте копаться. Так, у меня есть собака. Смотрите, я вот здесь вот сейчас. Я вот здесь вот, смотрите, такое сделал такое. Не знаю, что это было. Что так лагает. Кстати, если у меня будет 18 подписчиков через неделю или 20 подписчиков, то я буду снимать прямой эфир. Так, сейчас смотрите, здесь я сделал. Блин, что так лагает? Здесь сделал такое. Что такое? Почему у меня майн лагает? Когда я не снимаю видео, то он у меня не лагает. А уже лагает. Надо было факела взять, блин. Так, у меня 38 факелов. Вот я тут добывал уголь, железо, все такое. Вот здесь у меня такая шахта небольшая. Сейчас сделаем, чтобы была большая. Почему у меня так лагает? Да ну, блин, ничего мне так не везет. Наверное, мало лайков будет. Короче, если я что-то найду, я вам покажу. Я яркость побольше сделал. Ладно, если я что-то найду, короче, я вам покажу. Я включу видео, когда это... Блин, я уже сколько копаюсь и никак не найду. Ничего не нашел. Вот смотрите, вот здесь. Вот там я перекопался. Гравий. Вот тут гравий. Вот тут. Ну, блин, реально ничего нету. Вот. Ничего просто нету. Я знаю, где одну шахту я знаю. Мы поедем на мопеде. О, железка. А чё я не увидел? Я железо не увидел. 2 железки. О, еще одна. Блин, а чё я не вижу, когда копаюсь? Ого, сколько здесь железок. Железка надо. Так. Так, сейчас мы поспим. Потому что уже ночь.
А, кстати, я вам не показала, я второй этаж делал. Сейчас поедем на мопеде. Я знаю, где одна шахта такая. Мы сейчас поедем туда. Да это сейчас складим. Ого, у него этот месяц. На тебе. Так. Ой, здесь места нету. Так, теперь мы поедем на мопеде. Я знаю, где одна шахта такая. Так, что-то как-то... О, как я сел. Ладно, давайте закроем ворота. И наставь внимание, Марик, поехали, погнали. Все такое. Ну так, недалеко туда ехать надо. Давай быстрее перегружайся в мире. Опа. Чё? Какого? Машина это ведьма. Туда надо ехать. Машина это ведьма. А мотик и это коняка. Ну, лошадка. О, вот, нашел эту шахту. То есть паркуемся. Вот где был. Так, что здесь новое? Вот здесь ничего. Погнали. Далекий путь. Чего? Да это не шахта, это... Не знаю что. Ладно. К сожалению, мы ничего не нашли. Следующая серия будет... Я не знаю. Какая? Звенья? Как ты вышла? Чё за фигня? Алло, чё за фигня? Вы что, офигели? Чё за фигня? Почему я летаю? Алло, что это такое? Почему я летаю? Куда я летаю? Алло, я не понял. Что это такое? Не понял. Куда я лечу? Ну вы поняли, да? Если на мотоцикле яйца бросить курки, то он подлетает. Я этого не знал. Что это такое? А ну стоп, подожди. Если я... Алло. Алло, чё я лечу? Куда я лечу? Я что, падаю? Нет. Мои вещи здесь. Я просто в шоке был. Вот мой мотик. Что это за... Я ничего не понял, что это такое. Где мои все остальные вещи? О. Я вообще не понял, что это такое. Так, ну стойте, подождите. Что это такое? Что это было? Вот эта серия будет. Я ее назову «Копаю шахты, я подлетел на мотоцикле». Я в шоке. А если сесть в мотоцикл? Я в бомбе надену. А где мои все остальные вещи?
О, уже нормально, да? А где мои остальные вещи? Алло. Остальные вещи где? Это все? Я в шоке. Подлетел на мотике. Вот на крыше мечик был. И вон там еще лопата. Я не увидел. Я просто в шоке. Я ожидал. Но это же вроде не все вещи, да? Я так понимаю. Я решила его поставить пока что вот здесь. Так, моя тачка. Так, мотик пока что вот здесь. Опасен мотик. Блин, реально. Я в шоке. Ладно. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока.